Уважаемые коллеги, добрый день. Мы рады приветствовать всех участников международного методического семинара, всех, кто пришел на наш тренинг по безопасной цифровой среде для дистанционного обучения. Сегодня у нас очень интересный состав спикеров. С нами будет работать Алексей Владимирович Лебеденко, продюсер курсов точных наук образовательной платформы «Открытая школа». К нам подключится Ольга Андреевна Полякова, генеральный директор Института инновационных технологий город Пермь. К нам подключатся наши коллеги из компании «Интерактивные системы». Это Павел Геннадьевич Быков и Константин Григорьевич Мухин. И также к нам подключатся представители компании «Гэндальф» Светлана Линд и Юлия Терентьева. Вопросы безопасности цифровой среды при организации обучения, они, конечно, сегодня являются очень важными. И последняя практика организации дистанционного обучения показала, что не всегда еще мы можем с вами обеспечить такую безопасную цифровую среду. Поэтому сегодня мы эти вопросы поднимаем, и наши коллеги дадут нам рецепты, дадут конкретные технологии, конкретные инструменты по созданию такой безопасной цифровой среды для нас с вами, для наших обучающихся. Итак, мы приглашаем Алексея Владимировича Лебеденко. Алексей Владимирович, вы с нами, подключайтесь, пожалуйста. Алексей Владимирович является также магистрантом, Ефимовны Вандор-Сысоевой, которая с нами работала уже вчера, и сегодня недавно у нее было включение на одной из информационных сессий. Пожалуйста, вам слово. Добрый день, коллеги, добрый день, слушатели. Поставьте, пожалуйста, плюсик, если меня видно и слышно, если все хорошо. И мы начнем. Отлично. Я безумно рад, что вы сегодня здесь. Коротко расскажу о себе. 3 года назад, в апреле месяце, я вместе с коллегами из Севастопольского государственного университета начал развивать проект, который тогда назывался «Безопасность личности в информационном пространстве». Мы начали его развивать в ответ на определенные вызовы, которые дала нам реальность. К сожалению, как раз 3 года назад произошла история, когда 2 девочки, начитавшись, подписавшись на группу «Синий кит», выполнили все 50 заданий. К сожалению, последнее задание было суицид. И они тогда, вы должны знать эту историю, они тогда сбросились с 10-го этажа, к сожалению, насмерть. Тогда государство отреагировало тем, что появилась структура такая, которая называется сейчас Роскомнадзор, и которая блокирует неугодные, нелегальные, запрещенные, сайты с запрещенной информацией. Но мы посидели и подумали, что этого, наверное, будет недостаточно, потому что блокировка, по сути, ничего, она мало что дает. Конечно, она нужна, естественно, но она мало что дает, потому что мы не говорим ребенку, куда идти. Мы говорим, вот туда не ходи, а куда нужно ходить, не говорим. И посидев, подумав, мы решили, что наиболее эффективный инструмент для, скажем так, для того, чтобы у нас дети и мы вообще были в безопасности, чтобы мы умели пользоваться цифровыми инструментами, это воспитание. Был разработан большой курс, он был разработан для офлайна, курс интерактивных лекций, где мы на живых примерах, прям с живыми сценками, с постановками, с актерами даже ставили и показывали для деток, как это должно работать. Затем проект получил развитие, 2 гранта было выиграно и обработано. Соответственно, он развился на территории Севастополя полностью, в Крыму, в Кемеровской области, в городе Москве. В общем, достаточно широкая география уже. И сейчас мы перешли в дистант. Соответственно, в дистанционной среде пока что это просто выступление такого формата, как сейчас. Но есть комплект работ для учеников, комплект, точнее, презентаций для студентов, для родителей и для учителей. С одним из элементов этого комплекта я вас познакомлю сегодня. На самом деле будет все очень просто, простые рецепты, которые вы можете использовать для себя, можете использовать для своих детей, для учеников, можете спокойно брать все, что есть в презентации, это не запрещается, я буду только рад. Сегодня, на текущий момент, я работаю на платформе «Открытая школа», это платформа открытого образования, в которой собраны
собрано большое количество интерактивных уроков. Мы делаем новое видение уроков, в частности, я делаю уроки по математике, вот, и, соответственно, развиваем сейчас это направление. Так, ну что, движемся дальше. Основные угрозы. Повторюсь, эти угрозы, они весьма условно выделены вот в такие группы. Я уверен, что если вы будете искать в интернете, вы не найдете прям 100% такую классификацию, но она достаточно укрупнена и сделана для, скажем так, для наиболее простого понимания. Давайте посмотрим угрозу от компьютерных игр. Я собрал здесь наиболее популярные компьютерные игры детей, студентов даже. Это Minecraft, GTA, если вы узнали, это Warcraft, это Counter-Strike. Соответственно, про Warcraft, GTA и Counter-Strike тут говорить не буду, потому что они все нацелены как бы на убийство и так далее, это понятно. Но вот про Minecraft расскажу отдельно. У меня сестра двоюродная, ей 9 лет. И я как-то был у них дома, и, чтобы знали, Minecraft – это игра, в которой можно строить миры, и очень красивые миры. И, соответственно, однажды она меня подзывает к компьютеру, говорит: Леш, пойдемте кое-что покажу. Вот. И я захожу, думаю, она какой-нибудь замок покажет там или что-нибудь. И она мне говорит такую фразу: а сейчас мы с тобой построим портал в ад. Вот. И я так раз и присел. И оказалось, что на самом деле, если выполнить определенную последовательность действий, можно сделать такое окошко, где ты попадаешь в преисподнюю, и там можно творить, что хочешь. Вот тебе и Майнкрафт. То есть здесь история о том, что даже за лицом обычной хорошей игры может быть спрятано что-то очень пагубное. Я не знаю, зачем это делается, но думаю, что точно не с хорошей целью. Кроме того, что творится в игровых чатах, я не буду говорить. Там творится просто лютый ад. Оттуда можно набраться много-много-много всякого разного. Значит, с играми мы детям советуем всегда очень просто ограничивать время на игры. Нельзя ни в коем случае запрещать полностью, потому что запрет порождает, наоборот, еще большее желание там поиграть. Да, например, я помню точно, когда мне в детстве запрещали пользоваться компьютером, если вдруг что-то сделал не так. У меня было страшное желание, и даже иногда, честно скажу, это я делал. Вот, все-таки поиграть или что-нибудь поделать. Соответственно, если у детей будет чем заниматься дома, то им будет меньше времени на игры. Дальше, открытие в социальных сетях. Вот здесь интересный момент. Мы недооцениваем ту информацию, которую публикуем о себе. Мы недооцениваем важность этой информации, мы недооцениваем, вообще говоря, что можно взять из этой информации. Ну, например, если я знаю, где вы учитесь, допустим, где ребенок учится, да, то потенциально я могу узнать примерно, где он живет. Если есть какие-то фотографии с его двора или с его окна, или где-нибудь да, в его районе, соответственно, узнать, школы обычно располагаются в каком-то квартале, да, в каком-то районе, и, соответственно, сопоставить факты не так трудно, не так много дворов будет, в которых можно было бы найти ребенка в данном случае. Второй момент. Взрослые люди все любят публиковать, что они куда-то уехали на отдых, там, не знаю, на острова, я не знаю, может быть, в Крым, да, может быть, еще куда-то. И для потенциального злоумышленника, вора, это просто суперценная информация, и она ровно о том, что вас сейчас дома нет. Далее. По информации в социальной сети можно вытащить ваш психологический профиль, ваши предпочтения, ваши, соответственно, подписки, да, можно на подписки смотреть, и фотографии в том числе. Сегодня, повторюсь, пока это можно делать, пока это можно вытаскивать относительно мало информации, но, в частности, по поводу психологического профиля, есть один замечательный сервис, сейчас я на него дам, я вам дам ссылочку сейчас чуть позже. Есть один замечательный сервис, который называется «Маленький братец», Little Bro. Вот, он так называется, Little Bro Bot. И, соответственно, этот сервис позволяет делать замечательную штуку. Вы ему отправляете ссылку на профиль ВКонтакте, а он буквально через минуту вам выдает полный психологический портрет этого человека. И поверьте, он достаточно хорошо это делает. Он это делает по вашим лайкам, по вашим постам, подпискам и так далее. Ради интереса попробуйте подключиться к нему, это бесплатно, и отдать какую-то ссылку, отсылку вашего друга, например. Вот. И потом почитайте, можете про себя посмотреть, почитайте, насколько точно нас можно анализировать. Повторюсь, это я говорю только про открытые инструменты.
что творится там, где мы не знаем, то есть среди той информации, которую мы не публикуем, но она у нас как бы есть и внутри социальной сети, соответственно, там вообще не боюсь даже представить. Даже здесь это поражает воображение. Поэтому минимальная информация о себе. Если вдруг к вам добавляется кто-то в друзья, и там фотография точнее, вместо фотографии какая-то картинка, значит, что-то не так. Если вдруг там даже фотографии, и вы этого человека не знаете, просто попробуйте эту фотографию поиском по картинкам в интернете найти. Если найдете такую же, значит, человек взял ее из интернета, значит, он тоже не настоящий. Это важно, потому что зачастую вы теряете пароли, вас взламывают ровно из-за того, что вам кто-то подкидывает левую так называемую ссылку. Я покажу дальше, это атака фишинг называется. И вы по ней переходите, вводите туда логин и пароль, на самом деле просто отдавая их злоумышленнику. Так это работает. Значит, троллинг. Троллинг – это интересная угроза, которая, на первый взгляд, кажется неочевидной. Ну, что такого? Ну, троллинг это на самом деле спор. Спор для чего-то, да, для цели унизить, например. Но на самом деле мы недооцениваем троллинг, потому что в процессе троллинга мы выходим из состояния равновесия. А когда мы выходим из состояния равновесия, когда мы перевозбуждены или готовы спорить, или, то мы можем совершать глупости. И вот задача злоумышленника сводится к тому, чтобы вывести нас из состояния равновесия и заставить что-то сделать. Например, перейти по ссылке, например, что-то скачать или что-то установить. Ну, например, чтобы доказать вам какой-то тезис. Там, а вот ты мне не веришь, вот тебе ссылка, зайти посмотри, там написано. Значит, против троллинга все очень просто. Нужно не кормить тролля, не ругаться. Если вдруг кто-то ищет ошибки в ваших там словах или грамматические ошибки, начинает вот так вот, ну, приколупываться, извините за такое слово, то, понятно, это первый признак тролля. Нужно просто добавить его в спам, добавить фильтр на этого человека, чтобы не видеть его сообщения, и все, и спокойно жить дальше. Он переключится просто на другого человека. По троллингу будет еще чуть позже интересное видео. Я вам подробнее раскрою, когда будем говорить про кибербуллинг. Это немножко похожая угроза. Спам. Произошло слово это от двух слов английских. Spiced ham, ветчина со специями. История этого термина в том, что когда Вторая мировая война закончилась, по ленд-лизу должны были быть большие поставки вот этой вот ветчины со специями, по-нашему, кстати, тушенка. И они оборвались просто потому, что они были никому не нужны. И компания, которая производила тушенку, решила сделать рекламную акцию, где расставили эти банки везде, где только можно было. И, соответственно, можно было взять, открыть и съесть, она была абсолютно съедобная, и тем самым они пытались рекламировать свой товар. С тех пор все, что нам навязывается, стало называться спамом. Основная проблема спама в том, что вам его присылают, и вы дальше его рассылаете. Ну, то есть, когда пришла смс, а вот завтра Viber станет платным, перешли 10 людям, и у тебя там значок станет синеньким, и, соответственно, что-то там произойдет. То есть в спаме проблема в том, что мы являемся источником чаще всего рассылки. Почему? Потому что если кто-то регистрирует почту и начинает массово с ней что-то рассылать, то сервер почтовый очень быстро это блокирует. А когда мы сами это делаем, это заблокировать несколько сложнее, потому что активность другая. Заведите две почты. Одну почту, на которой у вас будут все критически важные аккаунты. Это почта, социальные сети, может быть, банк, еще что-то, там, где вы регулярно пользуетесь, там, вебинарные комнаты, например. И заведите второй почтовый ящик, на который вы будете сводить все ваши подписки и другие вещи. Соответственно, в случае, если взлом произойдет с этой стороны, чаще всего это так и происходит, то злоумышленник получит доступ к почтовому ящику, на котором важной информации не будет. А вы тем самым разделите свое пространство на две важных части. Та, где есть чувствительная информация, и та, где чувствительной и важной информации нет. Будете в безопасности. Кибербуллинг – новая угроза. Она связана с тем, что через интернет, ну, по сути, буллинг – это травля, если переводить. Через интернет злоумышленники доводят детей, людей до состояния бешенства, так будем говорить, да, до состояния, в котором можно заставить их что-то сделать нехорошее. Это опасная угроза, на самом деле, потому что детей цепляют на крючок таким образом. Ну, сначала нужно какую-то информацию узнать о ребенке, причем такую, которую он бы не хотел, чтобы родители знали, например, плохая оценка. А дальше, зацепив его на крючок, говоря, что если он там не сделает чего-то, то это будет рассказано родителям, дальше, уже шантажируя его, использовать в своих целях. Это печально, конечно, но, к сожалению, такая
Такой момент тоже есть. Против кибербуллинга не отвечать на оскорбления, не ругаться. Если вдруг самое важное, что мы детям объясняем всегда, что такие вещи, когда они серьезные, они уголовно наказуемы. И дети должны иметь возможность спокойно посоветоваться, рассказать родителям, администрации об этом, зная, что им, детям, за это ничего не будет. Потому что во все закрытые группы взрослые попасть не всегда могут, а дети, они внутри этого, и они быстрее могут нам, скажем так, семафорить, да, рассказывать об этих проблемах. Есть интересный пример, я сейчас вам включу небольшой видеоролик, в котором рассказывается, как защищаться от буллинга и от троллинга. 2 минутки буквально. I'm gonna get you in trouble. Sure, short stuff. I'm taller than you. Shut up. You call me an idiot one more time and I will windmill kick your face. Like I care. Like you could do anything in those clothes. These clothes are freaking awesome, okay? Sure, plaid and sweater vest. Oh, you have eyes. You can see. Stop being mean. I hate your face. All right, give her a big hand clap. She did great. I tried to stop you. I couldn't. You did a great job. We're going to play one last time. You're an idiot. Oh, you think I'm an idiot? Yeah. Yeah, sometimes I do stupid things. That's true. Yeah, you do. You always do stupid things. I know. You're so smart. You're so lucky. Yes, I am. You're awesome. Thank you. And you're not. I know. We established that. Cool. Look, my happiness is not based on whether you think I'm cool or not. I'm going to... Ну, то есть простой пример, когда реально мы видим, что добро и не зло в данном случае, оно побеждает, причем в хорошем смысле. Просто потому, что на это ответить грубость очень трудно. Вот. Это хороший пример, который и в жизни вообще работает не только в интернете. Он везде и классно, очень хорошо отрабатывает. Нам это важно знать, нам этим нужно пользоваться, и детям это тоже важно знать. Против вирусов нужно всего лишь установить хороший антивирус. Под хорошим антивирусом я не буду рекламировать Касперского, хотя он действительно хороший. Вот. Но лучше всего всегда понимать, что вы скачали откуда и зачем вы устанавливаете ту или иную программу. А очень важно еще смотреть, когда вы устанавливаете программы, на галочки разнообразные, что вам еще предлагается установить в довесок. Потому что чаще всего нелегальные программы попадают из-за того, что мы их вот таким образом устанавливаем. Помните, что если антивирус даже у вас установлен, и все у вас хорошо вроде как, когда вы запустили программу и дали ей права администратора, это значит, что она может с компьютером делать все, что угодно. И никакой антивирус здесь стопроцентной гарантии не даст. Поэтому самый лучший антивирус – это наша голова. Как бы кто бы что ни говорил. Фишинг – это угроза, когда под настоящие сайты маскируют сайты злоумышленников. Ну, то есть вы открываете сайт, он выглядит как ВКонтакте, как Facebook, как любой другой ресурс, а если в адресную строку посмотреть, то вы увидите, что там не настоящий адрес, не настоящий сайт. И когда вы вот на такой сайт вводите логин и пароль, фактически вы просто отдаете его злоумышленнику. 90% взломов происходит именно так, через фишинг. Смотрите всегда в адресную строку, если там есть буковка S и зелененький замочек, это значит, что защищенное соединение, это значит, что, скорее всего, сайт настоящий, хотя тоже могут быть трудности. Если вдруг нет замочка и нет S, ни в коем случае ни логин и пароли, никакую чувствительную информацию, никакие персональные данные свои на таких сайтах вводить нельзя. Это значит, что когда вы отправите данные, они в открытом виде дойдут до сервера, а все, кто как бы по цепочке могли
его передавать, провайдер или злоумышленник, они, по сути, увидят их в открытом виде. Так делать нельзя. Вот. Лучше 10 раз проверить, и, 7 раз отрезать, и отмерить, и 1 раз отрезать. Тогда вы будете в безопасности. Значит, взлом подразумевает здесь такую историю, что у нас простые пароли. И с паролями рекомендации очень простые, с одной стороны, с другой стороны, придется немножко так подумать, чтобы придумать хороший пароль. Ну, во-первых, разные пароли для разных сайтов нужно использовать. Ни в коем случае не один пароль для всех. Я думаю, вы понимаете, почему. Во-вторых, в паролях не должно быть ни даты рождения, ни номера телефона, ни фамилии, ни имени вашего, то есть никакой информации, которая с вами ассоциируется, потому что тогда подобрать пароль гораздо проще. Пароли нужно менять хотя бы раз в полгода, а еще лучше раз в месяца в 3. Вы, конечно, справедливо зададите вопрос, а как же придумать такой сложный пароль и его не забыть? Я вам дам несколько примеров, чтобы вы поняли, как это работает. Ну, во-первых, первый пароль справа наверху – это если вы включите английскую раскладку и по-русски будете набирать GTA 5 хорошая игра, это так, шуточный пароль был придуман, но в принципе он неплохой, хороший, он рабочий. Дальше, следующий пароль 10, вот это вот EKLP, он кажется неочевидным набором букв, но на самом деле я всего лишь взял известное всем стихотворение «У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том», взял по первой букве от каждого слова и просто написал на английской раскладке. Если вы сделаете так, вы увидите то же самое. Следующий пример. SEHODE 040417. Я когда делал эту презентацию, как раз было 4 апреля 2017 года. Сегодня хороший день. Это сокращение от 3 слов. И последняя фраза – это завтра будет лучше, чем вчера. То есть общий подход такой. Берете фразу, которую вы точно не забудете, берете от нее 2-3 буквы, соединяете в пароль, можете на английской раскладке написать, и получаете хороший, надежный пароль. Это может быть стихотворение. Второй блок скоро будет, я, наверное, через 3-4 минутки закончу. Этот блок, вы меня сбили. В общем, такие пароли реально можно очень легко и быстро придумывать и запоминать. И один момент, который у нас возник, он и был на самом деле, но сейчас возник остро, это защита персональных данных и передача персональных данных. Есть проблема. На самом деле, когда мы отчетность всю или данные о учениках, оценки, о состоянии здоровья или еще что-то передаем через интернет, по сути, мы нарушаем законы персональных данных. Все это должно очень корректно, грамотно обрабатываться на специальных серверах, на специальных, на специальных программах. И если просто через интернет в Google документах или еще где-то вот так отправлять, то это, по сути, серьезное нарушение. Потому что, по сути, вы открытыми каналами связи передаете важную информацию. Этого делать нельзя. У нас, к сожалению, полной инфраструктуры сейчас пока нет, но что можно сделать уже сейчас? Про 10 способов чуть позже. Значит, что можно сделать уже сейчас? Если нужно передать данные о фамилии, об имени, или об оценках, или еще о чем-то, лучше хотя бы по телефону. Ни через интернет не заполнять. Я понимаю, что неудобно, но вот так. Если у вас есть корпоративная почта в вашем учреждении, то есть, соответственно, в университете или в школе, пользуйтесь корпоративной почтой для передачи информации. Это хотя бы хоть немножко, но снизит риски, потому что корпоративный сервер, он находится внутри здесь, во-первых, на территории России, во-вторых, в вашей организации. Если есть возможность включить двухфакторную аутентификацию, это когда смс-ка приходит на телефон, как примерно в банке это происходит, то включите, пожалуйста. Это вот вам поможет. Так, далее. Значит, обучающиеся повторяют то, что мы делаем. Соответственно, если мы ведем себя правильно, то и они будут вести себя правильно. Поэтому очень важно, чтобы мы, когда работаем в интернете, когда придумываем пароль, когда организовываем доступ, когда присылаем данные, делали это правильно, чтобы за нами повторяли правильно. Тогда все будет работать как нужно. Это тоже один из критически важных моментов. Ну и в качестве заключения, вместо заключения, если мы говорим об обучающихся, их картина мира устойчиво формируется до 25 лет, и очень важно за этот период времени, начиная с рождения до 25, а еще лучше, еще пораньше, правильно ее сформировать. И мы можем и должны это сделать. Я в этом абсолютно убежден и считаю, что это возможно, тем более подтвердил это на своем опыте. Это действительно работает. Что почитать, посмотреть? Почитайте все, что есть по Курпатову, он очень интересно рассказывает про мышление.
Почитайте книгу Circle, книга «Сфера» называется, Дэйва Эггерса, она есть в переводе. Она очень интересно показывает, каким мир может быть и как нам будут навязывать вещи, которые не очень хорошо. Например, тотальное видеонаблюдение везде. Там очень интересно это описано. Почитайте Игоря Шманова, он очень хороший специалист в безопасности. Посмотрите сериал «Черное зеркало», но очень осторожно, потому что первые серии могут вам совсем не понравиться, и вы скажете, как так, Алексей Ильич посоветовал, а там вообще просто трэш. С детьми, кстати, смотреть не советую, сразу говорю. Но если вы пересилите и посмотрите с той точки зрения, как технологии могут негативно повлиять на нашу жизнь, то вы увидите много интересного. И по теории когнитивной нагрузки тоже почитайте все, что найдете. Это очень полезно, потому что правильно, я так понимаю, здесь большинство педагогов, правильная подача материала, правильное преподнесение его очень много нам дает. И если вдруг какие-то вопросы остались, или вдруг вас взломали, или у вас какие-то проблемы, можете писать. Не то, чтобы я вам, точнее, как не то, чтобы я вам обязательно помогу, плюс я собираю копилку случаев. Соответственно, если вдруг что-то интересное произошло, или не очень хорошее, можете написать и попадете в копилку, и я расскажу об этом, и другие потом не столкнутся с этой проблемой. Спасибо вам огромное за внимание. На этом все. Алексей Владимирович, мы благодарим вас за такое содержательное выступление, действительно очень полезное. Каждому из нас даны рецепты, которые позволят обеспечить нашу с вами безопасность, в том числе и в сети. Спасибо большое. Коллеги, если у вас появились вопросы к нашему спикеру, вы можете задать их во вкладочке «Вопросы», и Алексей Владимирович в течение нашего тренинга вам обязательно на эти вопросы ответит. Да. Спасибо. Спасибо большое. Коллеги, это был наш основной докладчик. Всех остальных спикеров я прошу придерживаться регламента, 15 минут максимум. И далее мы предоставляем слово нашим коллегам из компании «Интерактивные системы», город Екатеринбург, Павел Геннадьевич Быков и Константин Григорьевич Мухин к нам подключаются. Пожалуйста, коллеги, вам слово. Добрый день. Слышно нас слышно? Да, видно вас хорошо, слышно вас хорошо. Да, мы помним ваш приезд в наш город на нашу юбилейную стратегическую конференцию и очень рады вас снова видеть. Мы тоже помним, всегда добрым словом вспоминаем. Да, спасибо большое основному спикеру про российский, зарубежный опыт безопасности. Это все действительно очень важно. Нам бы хотелось перейти ко второй части данного семинара. Мы хотели больше поговорить по теме «Эффективный учитель для эффективной школы» и про дистанционное обучение, которое сейчас стало для нас реальностью, с которым мы все столкнулись. Да. Мы вместо презентации подготовили видеообращение. Давайте сейчас его тогда посмотрим. Оно небольшое, 12 минут, а после у нас останется немного времени, чтобы ответить на ваши вопросы, которые вы можете писать в чат в ходе видео. Так, давайте сейчас мы включим. Здравствуйте, уважаемые. Задачей является не продажа нашей программы, а именно создание. Еще раз повторюсь, коллеги наши приоритетные говорят, что нет звука. Плюсаните, у кого есть звук, хотя бы поставьте плюсик, мы поймем, технические проблемы или нет. Звук появился. Появился, нас слышно, да, видео звука не было. Да, хорошо, хорошо. Но у нас 2 минутки прошло. Вы не против, если мы сначала начнем? Вы уж нас извините, но технический момент, видимо, площадки. Так, давай не будем включать. Включай. Народного методического семинара «Эффективный учитель для эффективной школы». Мы, а именно компания «Интерактивные системы», рады приветствовать вас на данной площадке. Вот уже длительное время все мы живем в новых реалиях. Мы, а именно компания «Интерактивные системы», рады приветствовать вас на данной площадке. Вот уже длительное время все мы живем в новых реалиях, а именно в реалиях онлайн-образования или дистанционного образования.
Еще в начале апреля... Всем спасибо за внимание. 2 минуты буквально мы еще потратим, буквально даже, наверное, одну. То есть говорили, вопросы были по поводу ссылки. Да, вы можете скачать, спасибо, что прислали ссылку на видео. Если необходимо будет видео, сейчас что-то не успели, вы также можете написать нам на почту, и мы отправим ссылку на видео. Ну и в заключение могу сказать, что лучше, чем реальный Павел Геннадьевич, так семинар не прочитает, как электронный Павел Геннадьевич. Мы вам представили просто пример, как можно. Мы это при помощи программы «Сова» записали, точно так же можно записывать так называемые стримы, видео и отправлять своим ученикам при помощи бесплатной программы. Пожалуйста, обращайтесь, сделано для вас. Все, вся информация есть. Спасибо большое. Спасибо большое, надеемся, что было полезно. Спасибо, ребята, за полезную информацию. Я думаю, примем ее к сведению. Ну и будем продолжать сотрудничество. Спасибо большое. Спасибо, до свидания. До свидания. Коллеги, продолжаем нашу с безопасной цифровой образовательной средой, это лицензионное программное обеспечение. И я предоставляю слово Светлане Линд, региональному представителю по Республике Коми компании Гэндальф. Светлана. Нет. Павла, здравствуйте. Угу. Да, все отлично, видно. Ага, сейчас я включу свою презентацию. Так, сейчас. Коллеги, в чате можете откликнуться. Видно, слышно ли Светлану и видна ли ее презентация. Мы видим, у нас все видно, слышно. Да, пошли плюсики. Светлана, тебе слово, пожалуйста. Да. Добрый день, коллеги, добрый день, сотрудники образовательных учреждений. Сегодня я хочу проговорить про продление программного обеспечения в образовательных учреждениях на 2020 год. Основные аспекты, ну, немножко фактов. Так, сейчас. Сегодня, на 2007-2010 год был федеральный проект по программе «Первая помощь». Компания Microsoft полностью обеспечила все российские школы программным обеспечением. Это стандартный базовый пакет программного обеспечения в рамках проекта «Первая помощь». Срок лицензий истек, и решение приобретать бессрочные лицензии либо заключать новые соглашения. И с 2011 по 2020 год продление соглашений происходит на региональном, муниципальном уровнях, либо школы продлевают самостоятельно. Если говорить в частности про Республику Коми, то ситуация такая, что в 2018 году в Республике Коми Министерством образования была осуществлена поставка лицензионного программного обеспечения по программе «Первая помощь», и были обеспечены лицензиями все образовательные учреждения Республики Коми. В 2019 и 2020 годах образовательные организации Республики Коми продлевают лицензионное программное обеспечение самостоятельно. На текущий момент ситуация такая, что ряд районов не продлили лицензионное программное обеспечение в образовательных учреждениях. Вот справа в таблице можно увидеть районы, да, данные. И хотелось бы обратить внимание, что те районы, которые не продлили лицензионное программное обеспечение, не имеют права использовать по программе, использовать лицензионное программное обеспечение, которое установлено на персональных компьютерах в образовательных учреждениях. И тут ряд районов, в какой-то более-менее степени где-то есть продление, но не в полной мере, как, например, в таблице слева, да, вот, районы такие отличники. И хотелось бы сейчас проговорить про правовое регулирование в области авторских прав.
и напомнить, какими законодательными актами регулируются правоотношения в области авторских прав. Это Конституция, Гражданский кодекс, Уголовный кодекс, Кодекс об административных правонарушениях, и сказать о том, что исключительное право является у автора, да, в данном случае у корпорации Microsoft, а не исключительное право передается по лицензионному соглашению. И как раз образовательные учреждения могут пользоваться, да, когда получат данное соглашение, могут пользоваться данным программным обеспечением. И проговорим про ответственность, да, если нарушаются законодательные акты, то наступает ответственность. Ответственность административная, если наносится ущерб автору менее 50 тысяч, то наступает административная ответственность, и наступает уголовная ответственность, если нанесен ущерб автору более 50 тысяч. И про условия продления. Данный базовый пакет по программе «Первая помощь» включает в себя программное обеспечение, это ключи Windows 10, 8, 7 версии, и офисные приложения, это вот Office 10, 13, 16, 19 версии. И также хочется отметить, что по подписке по первой помощи дает возможность использовать и лицензию Windows XP в том числе, да, что бывает актуально для некоторых образовательных учреждений на данный момент. И стоимость, видите, что 620 рублей, то есть это одна лицензия, стоит 620 рублей. Минимальный заказ идет от 17 штук лицензий. Но если, например, нужно лицензироваться там, дошкольному образовательному учреждению, да, где менее там, 17 компьютеров, то можно делать размещение заказа на Microsoft такое консолидирующее, да, где собирается несколько образовательных учреждений. То есть, например, есть еще ряд детских садов, у которых по 6, там, по 5 компьютеров нужно лицензировать, и это можно разместить на Microsoft, и каждый будет пролицензирован, у каждого будут свои договора, акты на передачу прав, счета и так далее. Также отмечу, что лицензируется весь парк персональных компьютеров в образовательном учреждении, все то, что находится на балансе. И срок действия лицензии вот по программе «Первая помощь» это с 1 января по 31 декабря каждого там текущего года, да, когда там продлеваются лицензии. И преимущество продления соглашений Microsoft по программе «Первая помощь» – это бесплатная установка программного обеспечения на новые персональные компьютеры в течение срока действия соглашения с 1 января по 31 декабря. То есть, если, например, школа там приобретает, или детский сад приобретает еще компьютеры, да, уже после того, как заключили соглашение, то эти ключи, они распространяются и на новые компьютеры. То есть не нужно закупать лицензии дополнительно, можно их использовать. Возможность использования как самых новых, так и предыдущих версий программного обеспечения и возможность использования Office 365 Pro Plus в образовательном учреждении. И также на домашних компьютерах сотрудников, учителей и учеников. Вот, что, конечно, очень необходимо, особенно в данном режиме самоизоляции. Да? Ну, также хочу проговорить про наши контакты. Если необходимость есть в лицензиях, продлении, консультации, то можете обращаться по данным контактам. И сейчас я передам слово моей коллеге Санкт-Петербурга, руководителю офиса в Санкт-Петербурге
компании Гэндальф Юлии Терентьевой. Она расскажет, как можно приобрести как раз Office 365 Pro Plus для ваших образовательных учреждений и много полезной информации. Коллеги, меня слышно? Так, я слышу, Юля. Да, я слышу. Да? Презентация загрузилась? Все хорошо. Ага, и я, да, отключаюсь. Спасибо всем за внимание. Угу. Коллеги, добрый день. Добрый день, Юлия. Продолжение выступления слышно, Светланы. Я хочу... Видно, и презентация видна, и я думаю, сейчас наши участники тоже поставят плюсики, что вас слышно и видно. Да, Вячеслав Алексеевич, здравствуйте, из Санкт-Петербурга. Здравствуйте, да. Да, можете продолжить. Так, хорошо, отлично, спасибо. Так, коллеги, в продолжении выступления Светланы я хочу вам рассказать о тех преимуществах, которые предоставляет компания Microsoft для образовательных организаций. На самом деле преимуществ очень много, и компания Microsoft, вообще политика компании Microsoft нацелена на то, чтобы развивать информационные технологии в образовательных организациях, поэтому я расскажу, какие преимущества получает школа, приобретая пакет «Первая помощь» в образовательную организацию. Особенно актуально это в период дистанционного обучения, но в дальнейшем это тоже будет актуально. Сейчас я, наверное, начну с тех проблем, которые я лично выявила при организации дистанционного обучения. Я думаю, проблем было значительно больше, чем то, что указано у меня на слайде. Но акцентирую внимание на этом. Когда мы 30 марта, да, с 1 апреля у нас мы все перешли на дистанционное обучение, да, на дистанционную работу, школы перешли на дистанционное обучение, было предложено, встал вопрос, какие же информационные системы использовать на текущий момент, как организовать работу учителей и учеников. Предложений по использованию информационных систем было очень много. И картина на сегодняшний день такова, да, что в ряде школ нет какой-то единой системы, как работать в условиях дистанционного режима. И складывается так, что зачастую учителя получают домашние задания с разных информационных систем. Это может быть электронный дневник, там тоже иногда с размером объема памяти возникают сложности в разных регионах. Либо это может быть электронная почта, это может быть WhatsApp, Viber, поскольку нужно передавать фотографии, видео. И, естественно, сейчас сложности возникают именно у педагогов, каким образом собрать все эти необходимые файлы, как проверить домашние задания, как проверить. И времени, конечно, занимает это значительно больше, чем это было раньше. И что еще, если мы говорим про детей, да, дети тоже столкнулись с той ситуацией, когда необходимо организовать электронную почту. У меня есть личный пример, когда моя сестра, не умея завести электронный ящик, сказала мне, Юля, помоги. Дочери посоветовали, сказали завести электронную почту для того, чтобы передавать домашние задания. Поэтому в силу тоже своей компетенции не каждый родитель может работать на компьютере. Кто-то может помочь, кто-то не может. Здесь же проблема с личными коммуникациями между учителями и учениками. Хорошо, конечно, если школа озаботилась тем, чтобы предоставить какую-то площадку для организации видеоконференции, научила работать, да, тут, в общем-то, экстренно мы перешли на режим дистанционного обучения. Но в ряде случаев в регионах ситуация такова, что учителя и ученики перешли просто на режим общения по электронной почте или по мессенджерам, либо через электронный дневник передают электронные материалы, и потом получают и уже проставляют в электронный дневник оценки. Еще одна проблема, с которой столкнулись ученики и ряд учителей, это банально отсутствие пакета Microsoft Office на компьютере, который не позволяет, что, соответственно, не позволяло банально открыть, либо создать документ Microsoft Word, или создать презентацию PowerPoint, или таблицу Excel и так далее.
Вот. Что же такое Office 365? О нем много мы говорим, много рассказываем, наверняка вы слышали. Здесь бы хотелось обратить внимание, что набор приложений Word, Excel, PowerPoint, Outlook, да, про которые я говорила, это не есть Office 365, поскольку Office 365 – это намного больше. Это та система, которая включает в себя значительно большее количество приложений для различной работы. Ну, вообще Office 365, состав пакета Office 365, он будет зависеть от выбранного плана, как для образовательных организаций, для коммерческих организаций, это может быть план для студентов. Ну, какие вот, собственно, основные приложения, которые туда входят, это приложение Word, Excel, PowerPoint, которое можно установить на компьютер, Outlook и OneNote, средства коммуникации Microsoft Teams, тоже мы проводим с Microsoft вебинары регулярно, и на базе Крiro с этим вы можете ознакомиться. Дальше хранение документов OneDrive, ну и ряд облачных сервисов, которые доступны только через веб-интерфейс, то есть без установки на компьютер в случае, если есть интернет. Также Word, Excel и PowerPoint в режиме онлайн будут доступны, коммуникации Teams, Exchange, почта электронная, OneDrive, Forms, приложение Sway для презентаций, процессы Flow, SharePoint онлайн, это веб-портал, на котором можно организовать целый портал школы, и разработка приложений WebApp. Сейчас мы поговорим про два разных пакета, в чем отличие между двумя разными пакетами для установки на компьютеры. Это Office 2016, ну и либо сейчас последняя версия Office 2019 Pro Plus. Это тот пакет, который входит в состав пакета «Первая помощь», вот то, о чем Светлана рассказывала, да, когда школа получает лицензию, получает ключи, и им непосредственно доступны для установки Office 16 либо 19 Pro Plus. И несколько другой пакет Office 360 Pro Plus. Сейчас мы проговорим, в чем же тут отличие. Ну, начнем с тем, в чем их сходство. Ну, во-первых, это набор приложений Office, и в том случае они включают в себя все приложения Office для возможности установить на ваши персональные компьютеры. Все обновления безопасности есть в обоих пакетах, которые позволяют работать корректно всем приложениям. Если мы говорим про новый функционал, то вот как раз новый функционал, он будет доступен только в приложении Office 365 Pro Plus. А в дальнейшем уже вот все обкатанные новые обновления, новые функции, новые фишки полезные, они уже будут добавляться в приложение Office 2019. Если мы говорим про установку на компьютерах, то в случае, если имеется, да, в школе Office 2016 либо 19 Pro Plus, то, соответственно, одна лицензия устанавливается на один персональный компьютер. Если же есть Office 365 Pro Plus, то в этом случае одну лицензию мы можем установить на 5 компьютеров и на 5 мобильных устройств. Разница в активации. 16-19 Office, они активируются с помощью ключа, а Office 365 Pro Plus, он будет активироваться с помощью учетной записи, логина и пароля, который выдается в системе Office 365. Что получает школа при покупке пакета «Первая помощь»? Какие преимущества? Ну, во-первых, школа получает, да, вот вспомните, да, я в начале говорила о том, что Office 365 имеет разные планы, там разный состав продуктов. Ну, вот в частности, если школа покупает пакет «Первая помощь», то школе доступен бесплатно Office 365 план А1. Он абсолютно бесплатно доступен каждой образовательной организации. Вот, соответственно, получая первую помощь, вы имеете пакет Office 16 и 19, да, ну я не говорю про Windows, который тоже там доступен, но в данном случае школа может установить Office 16 и 19 только на школьные компьютеры, да, в рамках организации, где одна лицензия соответствует одному компьютеру.
Но также, помимо того, что школа приобретает программное обеспечение на свои компьютеры, она может обеспечить приложениями Office 365 Pro Plus для установки на ПК всех учителей, которые работают в школе, и всех учащихся на время учебы. Причем каждый из них может установить пакет Office на свои компьютеры, на 5 компьютеров и на 5 мобильных устройств. Это на самом деле очень классный бонус, который может школа предоставить всем участникам образовательного процесса, да, в своей организации и повысить значительный уровень в области информационных технологий всего педагогического сообщества. Так, здесь же также доступны приложения OneDrive, OneNote, Teams, которые возможно использовать как на школьных ПК, так и на домашних ПК. Все облачные сервисы, они также доступны. Хороший бонус в качестве 1 терабайта хранилища OneDrive на каждого пользователя и 50 гигабайт почтовый ящик на пользователя. Как же получить Office 365 Pro Plus образовательной организации на текущий момент? Ну, во-первых, да, у школы должен быть приобретен пакет «Первая помощь». Далее вы разворачиваете у себя Office 365 план А1. Здесь на слайде представлена инструкция. Я думаю, что рассылка будет данной презентации, и вы можете пошагово, очень подробная инструкция, по этой инструкции развернуть Office 365. Далее необходимо добавить в систему домен школы. На текущий момент по политике Microsoft очень важно, чтобы домен был приобретен по документам именно на образовательную организацию, а не физическим лицом. Сейчас, ну, к сожалению, есть такая проблема, что домен организации ежегодно приобретается, например, директором школы, да, или информатиком, ну, а по факту на нем висит сайт образовательной организации. Вот когда мы добавляем домен в 365 Office, то Microsoft проверяет, кому же принадлежит данный домен, вплоть до того, что необходимо отправить договор купли-продажи домена в Microsoft для того, чтобы они валидировали и уже вас утвердили в качестве образовательной организации. Ну и, соответственно, если все вышеперечисленное сделано, то написать запрос на наш адрес spb@cr.obr на добавление лицензии Office 365 Pro Plus. И у каждого пользователя системы Office 365 вашей образовательной организации будет возможность получить пакет Office на свои домашние компьютеры. Вот, коллеги, если у вас, на этом я завершаю, более подробно о всех приложениях Office 365 можно будет послушать завтра в 10 часов, насколько мне известно, будет рассказывать представитель Microsoft Надежда Алтынова. Если будут вопросы по добавлению Office 365 Pro Plus, задавайте вопросы, обращайтесь. На самом деле это классно, те инструменты, которые на самом деле стоят они больших денег, а это можно получить в школе бесплатно, просто в качестве такого классного бонуса. Да, спасибо, Юлия, спасибо, Светлана. В продолжение я хочу прорекламировать. Завтра у нас будет с 10 часов утра на одной из площадок будет конкретно уже тренинг по работе в Office 365. И поэтому мы приглашаем вас, будет представитель Microsoft проводить этот тренинг, Надежда Алтынова, Юля уже вот сказала. Поэтому заглядывайте на нашу площадку завтра в 10 часов для того, чтобы поучиться работать в этом, ну и посмотреть преимущества работы в Office 365. Спасибо, коллеги. А мы продолжаем работу нашей площадки. Коллеги, если возникли вопросы, можно их задать в закладочке «Вопросы», она в верхнем меню вебинара. И наши спикеры еще остаются на связи и ответят на ваши вопросы, если они будут, ну или в чате. У нас еще одно выступление. Это Полякова Ольга Андреевна, генеральный директор Института инновационных технологий город Пермь, кандидат технических наук, доцент Пермского национального исследовательского политехнического университета. И Ольга Андреевна предоставила запись своего выступления, и мы сейчас с ней познакомимся. Коллеги, если тоже будут проблемы
с записью или с воспроизведением видео. Буквально завтра мы запись этого вебинара выложим здесь на сайте, на нашей площадке, поэтому можно будет посмотреть, по крайней мере, в записи. Если вдруг что-то у вас какие-то проблемы со звуком, у нас все работает нормально. С таким замечательным современным названием «Эффективный учитель для эффективной школы». Но понятно, что эффективность мы с вами понимаем всегда как результат. Но для того, чтобы результат был современный и заданный нами, нам необходимо, конечно, пользоваться современными инструментами. В Республике Коми очень эффективно как раз используются современные инструменты учителями, особенно учителями физики и математики. Прежде всего, я, конечно, хочу сказать о такой цифровой образовательной среде, которую в основном во всех образовательных учреждениях Республики Коми знают. Это интеллектуальная школа. Ну, наверное, надо сказать немножко о результатах использования, двухлетнего использования интеллектуальной школы в Республике Коми. Настало такое время, когда пришлось проверить все технологии, которые работают сегодня в образовательном. Конечно же, в силу многократного, многочасового использования сетей, конечно, проявила себя не самым лучшим образом. Именно поэтому Институт инновационных технологий, разработчик интеллектуальной школы, и его руководитель Мухин Олег Игоревич, использование сетей. Конечно, коллеги, у кого звука нет, попробуйте обновить браузер. Ctrl F5 или сверху кнопочка «Обновить». Ну или я уже сказал, завтра будет выложена запись этого мероприятия. Можно будет запись посмотреть. Спасибо. Предустановить контент. Уроками. Конечно, он должен быть предустановлен на компьютеры. И вы знаете, вот при использовании как раз в режиме дистанционного образования интеллектуальная школа не подвела. Более того, ваши педагоги, самые находчивые, но и выполнять упражнения на домашних компьютерах дают результат более высокий. Все это можно посмотреть в системе мониторинга, вы об этом знаете. Мы вам напомним. Организаторы семинара разместили на сайте сегодняшнего семинара специальный видео для вас. Называется он «Система мониторинга измерения знаний». И там
как раз очень подробно мы рассказываем еще раз о том, какой является система измерения знаний. Сколько можно получить информации, в том числе и по каждому вашему ученику, в том числе и в сравнении ваших учеников, и многие другие вариации, интересные учителю, можно посмотреть в системе мониторинга через графики, через диаграммы, через специальные таблицы. Обратите на это, пожалуйста, внимание и пользуйтесь системой мониторинга. Это большая поддержка современному учителю. Те, которые проводят учителя физики Пермского края. Этот видеофайл называется «Интеллектуальная школа. Опыт лучших». Это тоже очень интересные материалы, полезные каждому учителю. Я очень надеюсь, что цифровая образовательная среда, интеллектуальная школа, будет надежным, эффективным инструментом, который используется в школах Республики Коми. Мы никогда не говорили, что учителя можно убрать из системы образования и полностью перевести его на компьютерные информационные технологии, на дистанционное образование. Ни в коем случае. Учитель всегда на пьедестале. Учитель всегда должен участвовать в учебном процессе, руководить им, видеть цели и достигать этих целей. И вот сегодняшняя ситуация, она как ничто другое показала этот результат. Мы, конечно же, сделаем анализ более подробный непосредственно по Республике Коми и отправим вам обязательно отчет по тому, как проходил. Коллеги, ну на этом работа нашей площадки заканчивается сегодня. Мы открыли доступ, можете скачать презентации. И сейчас мы попробуем вытащить ссылки на те видеозаписи, о которых говорила Ольга Андреевна, и разместить их в чате. Всего доброго, спасибо за внимание, будьте здоровы, не болейте и удачного проведения лета.